Я думаю, ни у кого не вызывает сомнения о том, что коммунальное хозяйство должно поддержать реорганизации и реформирование. Эта задача поставлена сегодня и правительством, и государством, и президентом, и это должно быть сделано. Это первое. Второе. Из того, что я услышал, я просто вот говорю немножко так вот, как бы со стороны, глядя на ситуацию, потому что я подключился к этой работе немножко позже. Из того, что я услышал, то есть я, в принципе, для меня понятно направление, в принципе, для меня понятна стратегическая задача, для меня понятны вот эти все вещи, и я их абсолютно поддержу. Что настораживает людей и о чем вот они говорят, да? это, я думаю, надо сегодня сказать. И... Ну, первое, значит, Создаются голоса такие, что есть попытка собрать или консолидировать средства в одном месте, в центре, еще где-то, и таким образом решить задачу. Значит, пытаясь изучить это дело и разговаривая с людьми, ну, по крайней мере, и я теперь вижу для себя решение этой задачи, это абсолютно не так. То есть есть потребитель сегодня и потребитель. И мы найдем форму, и я не хочу углубляться в детали, то есть потребитель будет принимать решение по оплате. Значит, контроль будет идти, так сказать, централизован. Это, это абсолютно разные вещи, контроль и концентрация средств, вещи абсолютно разные. Хочу, чтобы мы это понимали. Значит, второе. Значит, у нас есть две самодостаточные. Очень мощные организации, это водоканал и теплосеть, которые имеют свою диспетчерскую службу, имеют так сказать, это. И вот здесь нужно аккуратно просто подходить, их надо вмонтировать в систему. Система там рабочая, ее надо просто вмонтировать, ничего ломать, и я хочу, чтобы это тоже звучало, чтобы мы понимали, что ломки не будут. Значит, самая болезненная проблема брежа. Значит, опять же, к сожалению, когда шла информация, когда доводилась вот эта вся информация, значит, никто не сказал четко о роли прежа в этой в этой ситуации. И вот здесь надо, я тоже. уже там все в принципе выписано все в принципе понятно значит прежа, они в том ну они как структура будем говорить она есть но идет перераспределение функций, это надо понимать то есть они абсолютно участвуют в процессе то есть э, я хочу чтобы мы понимали и я думаю что я не ошибаюсь если какие-то есть и это меня поправят но э, самое главное что ломки не будет будет идти э, реформирование хозяйства аккуратная, постепенная, подетальная и пошаговая. Вот, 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 в этом основа. Потому что то, что создано годами, да, ломать, наверное, просто не, не нельзя и нельзя этого делать. И вот, вот это надо, чтобы мы понимали. То есть вот в этом контексте я это вижу, я просто это от себя, потому что я изучал это дело, смотрел, как это дело делается. И вот если мы будем двигаться в таком направлении, конечно, значит, все будет нормально. Поэтому я считаю, что идею надо поддерживать как идею первое. Концептуально я вот сейчас сказал, что там заложено, как я это вижу, но по это надо просто садиться и работать. То есть надо иметь информацию, надо, причем этот центр нужен нам же для информации в том числе, да? То есть информацию на обрабатывать и на этой базе работать. Вот, так сказать, мое мнение только.